он красивый. Прям не могу, смотрю на него и прям кайфую, какой он приятный. Детей также боем отдельно, индивидуально, где нам необходимо. Только боем. Почему боем? Потому что если ты будешь давить в алюминий, ты можешь давануть такую шишку, которую ты не сможешь потом забить. А боем он прям толчок такой. То есть он не позволяет тебе сделать именно такую шишку, от которой ты не сможешь потом ее осадить. Поэтому бой в этом плане нам идеально вообще подходит. Прям идеально. То же самое берем, проверяем, что подходит нам эта сторона либо эта. Какую берем? Правильно. Берем эту сторону, также немножечко делаем на ней.